Первое – это выполнение предписания Роспотребнадзора. То есть мы привели в соответствие все наши санузлы с нормами и требованиями санпинов. Второе – до этого наши ребятишки, мальчики, ходили на первый этаж, пользовались туалетом на первом этаже. Сейчас, благодаря ремонту, у нас и девочки, и мальчики смогут посещать туалет на втором этаже. Спасибо огромной компании «Евраз», благотворительный фонд «Сибирь». Надеемся на дальнейшую помощь и сотрудничество.